Ночной город дышал холодом и неоном. Дождь бил по крышам машин, смешиваясь с шумом улиц. Алиса стояла у автобусной остановки, держа в руках порванный зонт. Она только что потеряла работу. Кафе, где она мыла посуду, закрылось навсегда. Все, что осталось — 2000 и неоплаченная квартира, прошептала она, глядя в мокрый асфальт. Когда к обочине плавно подъехал черный майбах, Алиса даже не повернулась, но окно опустилось, и изнутри раздался мужской голос. «Девушка, можно вас на минуту?» Она настороженно шагнула ближе. Внутри сидел мужчина, лет 40, в дорогом костюме с глазами, в которых читалась усталость. «Простите за странное предложение», — сказал он тихо, «но мне нужно, чтобы вы сыграли мою жену». Алиса моргнула. «Что?» «На неделю. 7 дней. Я заплачу любую сумму». Она сделала шаг назад. «Это розыгрыш?» «Нет. Это отчаянная просьба». Мужчина представился: Алексей Воронцов, владелец строительной корпорации. Его голос звучал спокойно, но глаза выдавали тревогу. «Мой отец при смерти», — сказал он. «Он мечтает увидеть, что я наконец-то не один, что у меня есть семья. Если он узнает правду, не выдержит». Алиса молчала. В голове крутились вопросы: кто он, зачем она, почему именно она. «Вы первая, кто не узнал меня», — тихо добавил он. «Это редкость. А вы уверены, что я подойду?» «Более чем. У вас глаза человека, которому можно верить». Она смотрела на него и понимала: это не игра. Это мольба. «Сколько дней?» 7. «И что я должна делать?» «Просто быть рядом, улыбаться, говорить, что я ваш муж». Алиса вздохнула, прижала к себе сумку. «Ладно, только без грязных игр». Он улыбнулся впервые за вечер. «Обещаю». На следующее утро Алиса проснулась в огромной спальне, которую ей выделили в особняке Воронцовых. Белые стены, антикварная мебель, вид на озеро, словно из другого мира. «Доброе утро, миссис Воронцова», — приветствовала горничная. Алиса неловко улыбнулась. «Просто Алиса», — поправила она, но женщина только поклонилась и ушла. Через полчаса появился Алексей Май в классическом костюме с чашкой кофе в руках. «Сегодня нас ждет отец. Он не должен заподозрить. А если заподозрит?» — спросила она. «Тогда я потеряю все. И его тоже». В доме отца стояла напряженная тишина. На втором этаже в кресле сидел седой мужчина с кислородной маской. «Сын», — прохрипел он, увидев Алексея. «И это она?» Алиса шагнула вперед. «Здравствуйте, я Алиса». Старик прищурился, потом улыбнулся. «Хорошая, добрая. Не то, что твои прежние. Сразу видно, любит». Алиса покраснела. Алексей молча взял ее за руку. И впервые это прикосновение было непритворным. «Люблю», — тихо сказала она. После визита отец просил их остаться к ужину. За столом он рассказывал истории из молодости, а Алиса смеялась искренне. Она чувствовала, как между ней и Алексеем рождается что-то невыдуманное, не ради денег. Поздно ночью, когда они вернулись домой, он вдруг сказал: «Ты удивительная. Я не думал, что смогу снова чувствовать тепло в доме. А я не думала, что мне будет так легко врать». Он посмотрел на нее. А если это уже не ложь? Ее сердце забилось быстрее. Следующие дни пролетели, как сон. Они гуляли по набережной, ходили в больницу к отцу, делали семейные фото, смеялись. Иногда Алиса ловила себя на мысли, что забывает, что все это — спектакль. Алексей был внимателен, спокоен, и за маской бизнесмена скрывался человек, который когда-то сильно обжегся. Однажды вечером они остались вдвоем у камина. «Почему ты не женился раньше?» — спросила она. Он долго молчал. «Потому что однажды выбрал не ту. Она предала, а после ее ухода я решил, что любовь — роскошь. А сейчас? Сейчас? Я не уверен». Он посмотрел на нее так, что Алиса отвела взгляд. Внутри все перевернулось. На 6-й день отец снова позвал их к себе. «Спасибо тебе. Девочка», — сказал он, беря Алису за руку. «Теперь я спокоен. Знаю, сын не один». «Не благодарите», — прошептала она. В ту ночь отец умер. Тихо, во сне. И когда Алексею позвонили из больницы, он просто сел на кровать и закрыл лицо руками. Алиса подошла и обняла его. Он не оттолкнул.
только прошептал Кавой «спасибо», что была рядом. После похорон Алиса собрала вещи. Ее роль закончилась. 7 дней и точка. «Куда ты?» — спросил Алексей. «Домой. Договор окончен, а я не могу просто отпустить тебя. А я не могу жить в чужой жизни». Она пошла к двери, но он догнал. Это не было ложью для меня. Ни одно слово, ни одно прикосновение. Алиса посмотрела в его глаза. «Для меня тоже нет», — прошептала она. «Но так будет правильно». Она ушла. Прошел месяц. Она вернулась к своей обычной жизни. Маленькая квартира, работа, счета, но сердце не отпускало воспоминания. Однажды утром в ее почтовом ящике лежал конверт. Без подписи. Внутри ключ и записка. «Открой дверь, когда будешь готова поверить снова». Она не понимала, пока не позвонил домофон. «Это Алиса?» «Это я». Алексей стоял у подъезда, в простой куртке, без охраны. Я понял, что деньги не заменят человека, который заставил меня жить заново. Но я никто. Просто официантка. Ты тот человек, кто не продал чувства. Таких не купишь ни за какие миллионы. Он достал из кармана кольцо. Я больше не прошу прикинуться. Прошу остаться. Алиса закрыла глаза, чтобы не расплакаться. А если все рухнет? Тогда будем строить заново. Только вместе. Она улыбнулась. Впервые, без страха. Прошел год, Воронцовская. Вилла наполнилась детским смехом и ароматом. Кофеда Алиса открыла благотворительный центр помощи женщинам, которые оказались в трудной ситуации. Алексей помогал, но не вмешивался, говорил, что теперь она управляет своей судьбой. На стене висела фотография. Она и он. Улыбаются, держат за руки. 7 дней, начавшиеся как ложь, стали началом жизни, в которой ни грамма притворства. Иногда судьба подбрасывает нам роль, чтобы мы сыграли ее не ради других, а чтобы вспомнить, кто мы есть на самом деле. Любовь, рожденная из притворства, может стать самой настоящей, если в ней правда сердца.